что им известно местонахождение американского авианосца, и они готовы применить силу для его уничтожения. По данным, которые наводит иранское командование, им будет достаточно 3 точных попаданий для уничтожения авианосца. Это и есть одна из причин, почему Трамп до сих пор сомневается в вариантах войны. Мало того, спутниковые снимки зафиксировали полное отсутствие американских военных кораблей у базы 5-го оперативного флота военно-морских сил ВМС США в Бахрейне, что свидетельствует о понимании США серьезных намерений Ирана. Однако, некоторые эксперты отмечают, что рассредоточение военных судов является стандартной практикой обеспечения безопасности, которую применяют флоты разных стран мира в периоды повышенной напряженности. Так или иначе, база пустует. Стоит отметить, что военно-морская база в Бахрейне имеет стратегическое значение для контроля над Персидским заливом. Это островное государство расположено в непосредственной близости от южного побережья Ирана и служит важным опорным пунктом не только для американских, но и для британских военно-морских сил. Еще одной причиной, почему Трамп не спешит ввязываться в драку, является тот факт, что иранские запасы обогащенного урана давно были перемещены в безопасные и секретные места. Об этом заявил высокопоставленный представитель СИР Мохсен Резаи. Он добавил, что Иран еще в марте знал о том, что будет война с Израилем. Он заявил, что из-за осознания того, что Ирану будет навязана война, их ракетные возможности значительно выросли за последние 3 месяца. В это же время The New York Times выпускают статью, в которой предполагается создание Ираном ядерного оружия. Но только в случае того, если США таки нанесут удар по подземному комплексу Фордо или ликвидируют верховного лидера Ирана Аятоллу Хаминеи. Иран уже накопил значительные запасы обогащенного урана, но официального решения о разработке ядерного оружия пока не принято. Израиль, в свою очередь, считает, что Иран способен собрать ядерный боезаряд в течение 15 дней. Еще важным является то, что Израиль продолжает наносить удары по Ирану, однако пока не получает серьезного ответа. 60 истребителей ВВС Израиля прямо сейчас совершают атаку на Тегеран. Цахал совершил серию ударов в самом центре Тегерана. Были поражены десятки целей, включая объекты по производству ракетного вооружения и штаб-квартиру СПНД, занимающуюся разработкой и исследованиями в рамках иранской ядерной программы. Об этом сообщает армия обороны Израиля. Более 60 истребителей ВВС Израиля, действуя на основе точных данных разведки, нанесли удары по десяткам военных целей на территории Ирана, выпустив около 120 боеприпасов. В течение ночи в районе Тегерана были поражены несколько промышленных объектов, использовавшихся для производства ракет. Эти объекты создавались на протяжении многих лет и служили важным промышленным центром для Министерства обороны Ирана. Среди целей оказались предприятия, производящие компоненты ракет, а также объекты, выпускавшие сырье для литья ракетных двигателей. В рамках продолжающихся усилий по подрыву иранской ядерной программы Цахал нанес удар по штаб-квартире СПНД в Тегеране. Эта структура занимается разработкой и исследованием передовых технологий и вооружений, поддерживающих военный потенциал иранского режима. Штаб был основан в 2011 году Мохсеном Фахризаде, создателем ядерной программы Ирана, говорится в пресс-релизе Цахал. Кроме того, был поражен объект, производящий ключевой компонент иранской программы по созданию ядерного оружия. Одновременно с этим в течение ночи были перехвачены 4 беспилотника, запущенные с территории Ирана силами ПВО ВВС Израиля. Иран всячески хочет избежать эскалации, поэтому вновь запросили непубличные переговоры с США. Спецпосланник президента США Дональда Трампа по Ближнему Востоку Стив Витков и министр иностранных дел Ирана Аббас Аракчи несколько раз разговаривали по телефону после начала израильских ударов по Ирану на прошлой неделе. Витков и Аракчи в ходе телефонных разговоров обсуждали потенциальные дипломатические пути решения эскалации между Израилем и Ираном. По словам дипломатов, говоривших на условиях анонимности из-за чувствительности темы, Аракчи заявил, что Тегеран не вернется к переговорам, пока Израиль не прекратит начавшиеся 13 июня атаки. Глава иранского МИД сказал Виткову, что Иран может проявить гибкость в ядерном вопросе, если США вынудят Израиль прекратить войну. Другой источник отметил, что первый звонок был инициирован Вашингтоном, который также сделал новое предложение. Для преодоления тупика между сторонами, пишет СМИ. Также
Во время этих переговоров стороны кратко обсудили предложение США, переданное Тегерану в конце мая, о создании регионального консорциума для обогащения урана за пределами Ирана. Президент США Дональд Трамп в течение 2 недель примет решение о том, будет ли Вашингтон вмешиваться в конфликт Ирана и Израиля и наносить удары по Ирану, рассказала пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левит. Исходя из того факта, что существует значительная вероятность переговоров с Ираном, которые могут состояться или не состояться в ближайшем будущем, я приму решение о том, действовать или нет в течение следующих 2 недель. Зачитала Левит сообщение Трампа журналистам. Как уточнила представительница Белого дома, Вашингтон исходит из того, что сделка с Тегераном не должна включать обогащение урана, и Ирану нельзя позволить иметь ядерное оружие. Белый дом при этом подтвердил, что контакты с Ираном продолжаются, не приведя других деталей. Перейдем к России. Пресс-секретарь Путина Песков назвал смену режима в Иране неприемлемой. Он заявил, что убийство верховного лидера Ирана аятоллы Али Хаминеи откроет ящик Пандоры, и что в Иране могут возникнуть экстремистские настроения. Также он подчеркнул, что Россия отреагирует очень отрицательно, если Хаминеи убьют. Президент Украины Владимир Зеленский же заявил, что Россия публично и непублично пытается спасти ядерную программу Ирана. Единственное, что Путин и его Россия умеют делать действительно качественно – убивать и разрушать. И это именно та плоскость, которая объединяет Россию с такими режимами, как сейчас в Иране или Северной Корее. Сейчас Россия пытается спасти иранскую ядерную программу, иначе их публичные сигналы и непубличную активность нельзя трактовать, сказал глава украинского государства, добавив, что нельзя разрешать агрессивным режимам объединяться и становиться партнерами. Европа тоже не отстает и комментирует ситуацию на Ближнем Востоке. Главы МИД Британии, Франции и Германии планируют встретиться с иранским министром Аракчи, министры иностранных дел Британии, Франции и Германии, а также глава внешнеполитической службы Евросоюза в пятницу должны провести в Женеве встречу с министром иностранных дел Ирана Аббасом Аракчи. Если встреча состоится, то это будут первые переговоры европейцев с Ираном на таком высоком уровне после 13 июня, начала израильских ударов по Ирану. Европейские министры попытаются склонить Иран к тому, чтобы возобновить переговоры о его ядерной программе. Министр иностранных дел Франции Жан-Ноэль Барро сказал, что цель переговоров – добиться от Ирана свертывания его ядерной программы и программы баллистических ракет. Глава британского Foreign Office Дэвид Лэмми написал в сети X: «Пора положить конец мрачным событиям на Ближнем Востоке и предотвратить эскалацию в регионе, от которой не выиграет никто». В четверг Дэвид Лэмми встретился в Белом доме с госсекретарем США и по совместительству советником по национальной безопасности Марко Рубио и со специальным посланником Стивом Уиткоффом. Лэмми и Рубио после встречи еще раз заявили, что, по их общему мнению, Иран не должен иметь ядерного оружия. Закончить этот выпуск стоит заявлением главы Министерства иностранных дел Ирана. По его словам, руководство Ирана не будет вести переговоры с США, поскольку они являются партнером израильских преступлений против Ирана. Аракчи заявил иранскому государственному телевидению: «Нет места для переговоров с нами, пока не прекратится израильская агрессия». Министр также заявил, что Иран никогда не наносит удары по гражданским районам, особенно по больницам, в отличие от Израиля, который намеренно наносил удары по больницам в секторе Газа. По данным Израиля, Иран наносит удары по жилым кварталам, а израильская армия бьет лишь по военным объектам. А как считаете вы? Напишите свое мнение в комментариях. Мы благодарим, что были с нами на протяжении всего видео. Это все новости на данную минуту. Обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить свежую информацию. И помните, на нашем канале самые свежие и важные мировые новости, эксклюзивные подробности конфликтов и самые точные прогнозы.